А что же ты делаешь? Ее режешь? Да. А зачем? Потому что она заболела. Заболела? Ты ей делаешь операцию? Ну да, у нее резиночка нужна. И кого-то снять. Что нужно сделать ей? Снять мне нужно. Ну, понятно, что ее нужно раздеть. Она у тебя чем заболела? Потому что она вообще не заболела. Потому что у нее испачкалась шея. Она плакает только. Только она плакает, она уже принцесса. Когда она снимется и будет принцесса так. Молодец. Принцесса так. А кто у тебя кашляет? Ну, мышка только. Мышка кашляет? Ну да. А корова? Еще они кашляют, они упали. Вон там упали. Когда я гулял. Я не ручки возьмил. Ну, ты высыпала, смотри, из ящика все Я эти. уже не проснулась пока. Она еще не поетилась. Мне нога еще болит. Пока уже я не чуть-чуть еще болит. Так, очень ее. Так, хорошо не я сделала. А где же у тебя специальный прибор для лечения? Стетоскоп, шприц. У тебя есть такой? Нет. Никто тебе не подарил? Угу, чемоданчик врача. А как же ты лечишь, если ты не врач? Если я уже... Это моя чемоданчик. Чемоданчик твой, да, для лечения? Ну вот, я уже подарил чемоданчик новый. Понятно. А это чемоданчик сломалась. Сломался? Понятно. А ты не будешь собирать вот в этот ящик игрушки? Ты разбросала их. Не, не буду. Почему ты? Потому что я еще маленькая, не могу сделать. Нет, ты большая, ты должна убирать за собой игрушки. Так очень. Что-то еще текает. Что-то еще текает. Она уже лечилась. Она давно лечилась уже. Она давно лечилась уже. Давно? Это капуста? Что это у тебя такое? Нет, это брокколи. Брокколи? Ну, это капуста, брокколи. У нее И ноги... ты думаешь, это не капуста, это брокколи, что мне подарила. Шура? Понятно. Потому что это брокколи, она уже полечилась. Потому что кто-то это кашляет. Кто-то кашляет. Кашляет там кто-то в сумке? Это кашляет вот. Ну, поищи, кто там кашляет в коробке в этой. Потому что это кашляет. Ой, она тоже кашляет, когда она говорила. Я что-то собака нет. Вот. Она не заболеет, только пупок. Пупок? Покажи, где у него пупок. Это кашель. Ой, это она кашляет. Только мне ее нужно... Вот, моя ссылка. Моя